Всех приветствую на нашем канале. Сегодня я поделюсь с вами рецептом домашнего чая, который всегда помогает мне при кашле. Используя данный чай, лавровый лист, который очень полезен для здоровья, и помимо очищения и успокоения легких, он также благотворно влияет на бессонницу и имеет много других преимуществ. Сам рецепт приготовления очень прост, как всегда. Лаврушку нужно измельчить. Добавляем 250 мл воды. Лаврушки 3 листа. А также помимо лаврушки я добавляю имбирь. 3 небольших кусочка. Имбирь, как вы знаете, очень полезен. При добавлении имбиря чай становится очень полезен для иммунитета и имеет более приятный насыщенный вкус. Залили водой и ставим на плиту. Нам нужно довести до кипения. Итак, когда наш чай закипел, убавляем на минимально плиту. И даем покипеть еще 4-5 минут на минимальном огне. Вот полученный чай процеживаем в кружку. Даем остыть градусов до 40-45, чтобы было пить приятно. После чего добавляем чайную ложку меду в данный чай. Такой чай можно выпить 3 раза в день. Хорошо помогает очистить легкие, чтобы прекратить кашель, а также при бессоннице. Употребляйте данный чай с целью профилактики, так как здесь присутствует имбирь, способствует укреплению иммунитета. Делитесь данным рецептом с друзьями. Рецепт эффективный, проверенный. Комментируйте, подписывайтесь на наш канал. Будьте здоровы и счастливы. До новых встреч!